Ну и вот вы видите внешний вид этой печи, изображенный с двух сторон. Значит, здесь имеется сам камин, топка камина и варочная камера. Ну, естественно, дверка топочной камеры и поддувальная дверка. Переходим непосредственно к порядовке данной конструкции. Первый ряд сплошной, не имеет никаких особенностей, выводится выше уровня чистого пола. Второй ряд. В этом ряду мы начинаем формировать основание зольной камеры. Вот эти вот два кирпича, вернее даже три кирпича, срезаны наискосок. Здесь будет скапливаться зола при топке, и ее отсюда будет очень удобно выгребать. Третий ряд. Начинаем формировать стенки зольной камеры. И вот здесь вот два целых кирпича и две половинки устанавливаем на ребро. Значит, на них будет крепиться колосниковая решетка. Ну и как видите, здесь вот мы выделяем основание самого камина. В этом же в третьем ряду устанавливаем дверцу зольной камеры. И в следующем четвертом ряду устанавливаем колосниковую решетку. В топливнике камина делаем вот такую вот углубление, где будут находиться дрова. Следующий пятый ряд. Начинаем формировать непосредственно сам топливник. Вот эти вот кирпичи также срезаны наискосок. В этом случае топливо, находящееся в топливнике при сгорании, будет свободно скатываться на колосниковую решетку и не задерживаться на других участках топливника. Ну и со стороны камина, как мы видим, начинаем формировать тоже стенку топливника. Здесь в этом ряду можно также заложить какие-то держатели для каминной решетки, которая будет вот здесь вот находиться. Следующий шестой ряд. Формируем топливную камеру. Устанавливаем в этом же ряду дверку топливной камеры. В седьмом ряду продолжаем строительство. То же самое делаем в восьмом ряду. В девятом ряду перекрываем дверцу топливной камеры. Обратите внимание вот на этот срезанный наискосок кирпич, который замыкает пространство над топливной камерой. В десятом ряду начинаем формировать каминный зуб. Вот эти вот кирпичи срезаны наискосок. Одиннадцатый ряд. Продолжаем формирование каминного зуба. Видите, уже и в этом ряду тоже появились кирпичи, которые срезаются наискосок. В этом же 11 ряду устанавливаем вот этот уголок, для того, чтобы мы могли перекрыть топливную камеру камина. В следующем ряду перекрываем топливную камеру камина по уложенному уголку. Продолжаем формировать каминный зуб. Со стороны печи вот здесь вот делаем вырезы в кирпичах
сюда будет устанавливаться однокомфорочная варочная плита. Значит, здесь же мы устанавливаем эту плиту. На входе в варочной камеры ставится уголок, и вот здесь вот ставится металлическая полоска. Для чего она предназначена, вы увидите в следующем ряду. Ну, значит, по этой полоске перекрывается так вот кирпичами, выделяется вертикальный канал печи. Ну и формируется здесь варочная камера. Со стороны камина, как вы видите, каминный зуб уже завершен. Значит, и вот здесь вот уложены два целых кирпича. Значит, в следующем ряду продолжаем формировать вертикальный канал печи, варочную камеру. Ну и обратите внимание, что мы сузили дымоход камина с левой его стороны. Вот эти два кирпича подрезаны наискосок. В следующем ряду все то же самое. 16-й ряд. Начинаем зауживать дымоход камина с передней стороны. Вот эти вот три трехчетвертных кирпича подрезаются снизу наискосок. В 17-м ряду опять-таки вот эти кирпичи подрезаны снизу наискосок. Вот стал размер нашего дымохода со стороны камина. Со стороны печи укладываем уголок и две полоски для того, чтобы перекрыть варочную камеру. Так как варочная камера будет перекрываться всего одним рядом кирпичей, вот здесь вот дополнительно укладывается еще листовой металл. В 18-м ряду перекрываем варочную камеру, и у нас остается вертикальный канал печи и дымоход камина. В следующем ряду мы над варочной камерой делаем такой вот горизонтальный канал. Он совмещен с вертикальным, который находится вот здесь вот, и устанавливается дверка для прочистки этого канала. 20-й ряд. Дополнительно сужаем дымоход камина. Вот этот вот кирпич вот здесь вот подрезан с нижней стороны. 21 ряд. Отделяем опять-таки наш вертикальный канал вот от этого канала. Ну и здесь кирпич, как видите, опять-таки подрезан наискосок, и остается здесь дымоход, равный размеру целого кирпича. В 22 ряду начинаем формировать вот здесь вот небольшую сушильную нишу размером в 1 кирпич. Устанавливаем задвижку камина. Но обратите внимание, когда мы делали камин, у нас вот здесь вот получилась каминная полка. В 23 ряд поднимаем высоту печи. В 24 ряд то же самое. 25 ряд аналогичен предыдущему. 26 ряд
перекрываем сушильную нишу, вот эту вот. Здесь можно хранить спички, сушить мелкие вещи и так далее. В 27 ряду вот этот вертикальный канал соединяем с нашим дымоходом камина. В принципе, это будет основной дымоход печи. Вот он соединяется. Здесь устанавливается дверца для прочистки этого канала. В следующем ряду мы вот этот вот кирпич подрезаем снизу и сужаем вот этот вот канал. В следующем ряду перекрывается вся наша печь поверху. Остается только лишь основной дымоход. И обратите внимание, вот эти кирпичи на четверть выпущены вперед. Но это сделано с декоративной целью. Следующий, 30-й ряд. Размер печи возвращается к основному. И в 31 ряду начинаем формировать насадную трубу печи и устанавливаем вот в этом месте общую задвижку нашей печи. И 32 ряд продолжаем строительство трубы для нашей печи. Если посмотреть по разрезам, то мы здесь увидим, вот он сам топливник, вот он здесь, это топливник камина, вот он здесь вот каминный зуб, топливник камина. При сгорании топлива горячие газы поднимаются вверх, здесь они могут направляться сюда и вот в этот канал, где они отдают свое тепло, опускаются вниз и опять-таки попадают вот в этот вертикальный канал. Здесь вот этот канал, вот он, соединен с основным дымоходом. И здесь через задвижку наша труба. Значит, камин особенностей не имеет. Вот напрямую через задвижку и в трубу. Ну и в итоге получилась наша печь. Спасибо за внимание и до новых встреч.